Кашель сухой и мокрый. Сухой кашель часто называют лающий кашель, и этим все сказано. Хочется на кого-то буквально лаять. Очень хочется громко выразить свою злость, гнев по поводу происходящего другому человеку, но это подавляется. Да? И действительно сухой кашель возникает в актуальных ситуациях, когда только что что-то произошло, и буквально хочется налаять на кого-то, но это подавляется. И, конечно, кашель чаще всего возникает в близких значимых отношениях, как сухой, так и мокрый. Очень часто, если мы видим, что кашель повторяется, да, мы, конечно, начинаем разбирать, на кого хочется лаять, в каких ситуациях возникает резкий всплеск злости, агрессии, которая также сильно резко подавляется обратно. Но если это повторяется ситуация часто, и злые слова, так называемые злые негативные слова, претензии, требования, все время повторяются в жизни человека, он недоволен в большинстве случаев ситуацией, отношениями, в большинстве случаев это про отношения близкие и значимые, то кашель может перейти в так называемое перхание, да, когда человек как будто все время пытается очистить горло от негатива, да, кхеканье, перханье, да, постоянно идет такая, вот такие вот желания, вот так как будто прочистить горло, и это значит, что человек долгое время, длительное время живет в ситуации, которая ему очень не нравится, в отношениях, которые ему очень не нравятся, или в отношениях, где он подавляет свое мнение, молчит. Он очень долго живет в молчанке, держит свое мнение при себе, не высказывает свои чувства, как бы подстраивается, подчиняется. И вот эти накопленные слова, которые идут изнутри, застревают в горле, и все время есть ощущение такого раздражения в горле. Но по факту это постоянное раздражение, что оно так и есть. Но если кашель мокрый, то мы смотрим в первую очередь, то есть, значит, кашель опустился в бронхи, и мы смотрим, не вызван ли кашель, ну, сухой тоже может иногда вызываться другими заболеваниями, например, ларингитом, но при мокром кашле мы смотрим, какие еще есть симптомы, не вызвано ли это какими-то другими заболеваниями, простудными, грипп, астма. И, соответственно, мы тогда будем рассматривать психологические причины основного заболевания. Но если мы рассматриваем кашель как самостоятельный симптом, то мокрый кашель говорит о большом желании человека избавиться от накопленного негатива. А негатив – это злость, раздражение, обиды, которые копятся у него в близких, значимых отношениях, потому что бронхи и легкие, ближе к легким, да, это всегда про близкие, значимые отношения, где человек ждет любовь, внимание, заботу, но не получает то, что он хочет, и у него накапливается. Там тоже есть слова, но это уже ушло более глубоко, и человек даже не пытается налаять на кого-то, да, то есть высказать эти слова, свои ожидания, свои требования или свое мнение, показать свои чувства, и возникает вот эта мокрота, которая хочется просто избавиться. Такие люди часто критикуют себя и других людей, но где-то в глубине души. То есть внешне они никак не показывают своего неудовольствия. И это часто бывает у детей, которые живут в обстановке, которая мне нравится, но, конечно, сделать с этим они ничего не могут, у них нет этого ресурса. Но если это у взрослого, мы понимаем, что взрослый по каким-то причинам считает ситуацию безвыходной, считает, что невозможно ему изменить ничего в своей жизни, выйти из каких-то отношений или поменять что-то в своей жизни. Вот это ощущение бессилия, беспомощности и одновременно ожидания от других людей, что они с помощью кашля, да, человек и сухого, и мокрого человек привлекает к себе внимание. Может быть, в надежде, что другие поймут, что с ним происходит, как-то сами изменятся и дадут ему, наконец, то, что ему так нужно. Заботу, любовь, внимание. И есть еще такое понятие, как чихание, то, что тоже связано где-то с кашлем, да, и с горлом. И
Хорошее выражение про чихание – это чихать я на кого-то хотел. Да? И это очень хорошо определяет сам процесс этого чихания. То есть человек пытается отогнать от себя, вычихнуть из себя, отогнать из себя какую-то ситуацию, которая к нему как бы плывет, в которой он находится. И если при кашле переживания, слова, эмоции идут изнутри и застревают в горле, то чиханием человек даже не хочет вообще эту ситуацию принимать. Он ее сразу тут же старается отогнать, эту раздражающую ситуацию. И если вдруг на вас напал приступ чихания, сразу анализируйте, что происходит прямо сейчас. На кого вы бы хотели чихать, кого бы вы хотели отогнать от себя, какую ситуацию вы не хотели бы замечать.